Друзья, всем привет! Сегодня я расскажу, как убрать писк в заднем колесе автомобиля. Если у вас где-то или спереди, или сзади появился писк, то ничего страшного в этом нет. Сегодня я расскажу, как от него избавиться. Все очень-очень просто. Буквально недавно у меня тоже появился. Ездил я, что-то пищало в заднем колесе, только уже в правом. Сейчас появился писк в левом. То есть справа я исправил, но не снимал это на видео. А сейчас решил снять для тех, кто может, чтобы не пугались. Ничего страшного там нет, но тоже нельзя долго на этом ездить. Лучше побыстрее исправить, особенно зимой, чтобы не подклинило, чтобы не было каких-то аварийных ситуаций. Лучше это исправить. То есть вроде как все визуально, когда снимаешь колесо, все отлично, все в хорошем состоянии. Единственное, есть но. Сейчас я вам это покажу. Друзья, вот так вот разобрано все. Вроде визуально все нормально. Но вот здесь у меня патрубок лопнул. Его надо поменять, конечно. Очень печально. Быстрая эксплуатация. Вот видите, в чем причина. Ну, эта причина не в этом, конечно. Скажу сразу. Сейчас я вот покажу вам наглядно, почему происходит писк в колесе при торможении. И не только... Когда я торможу, писка никакого нету. Если я отпускаю тормоза и еду на ямках, происходит писк и просто на ровной дороге. Очень неприятный. В чем причина была? Причина в следующем. Вот эти диски ТРВшные, вроде, класс, все хорошо, но посадочное место у них очень-очень плохое, то есть туго заходят. То есть, по сути, направляющие, они не отжимают, потому что очень крепко сидит. Вот сейчас я с усилием попробую. Видите? Еле вытянул. То есть, вот эти вот штучки, сейчас мы будем их подтачивать, чтобы они более свободнее ходили здесь, потому что при такой жесткости она никуда не будет деваться, то есть эти направляющие, которые должны ходить, они ничего, пальцы не отходят. То есть сейчас мы попробуем их посмотреть. Ну да, по сути тут надо заказывать с ремкомплекта пыльничек этот и менять. Но так это, вот оно из-за этой причины, то что вроде как колодки хорошие, ТРВшные, но вот эти вот ушки надо подтачивать. Сейчас будем подтачивать, ставить назад. На той стороне, на правой задней, тоже такая же ситуация была. Все уже исправлено, нет уже никакого у меня писка. Сейчас вот это колесо снималось, делалось. Так же самое эти ушки подточили и прошло эта проблема. Сейчас слегка подточим здесь и здесь. И все, больше ничего не будем трогать. Ну, еще здесь уже достал, так шлифану уже поверхности. Итак, друзья, чуть-чуть подточил. Вот здесь по бокам есть. Слегка, не надо сильно их вытачивать. По чуть-чуть вытачиваете и примеряете. Если свободно, более-менее нормально ходит, не прям гуляет там, а держится как бы и ходит нормально, то можно ставить. То есть чуть-чуть сверху. Но каждая колодка по-своему, я думаю, будет свои неровности. То есть посмотрите, где вам мешает. Если сверху, то сверху подточите. Ну, я уже померял. Вроде как все по бокам и сверху чуть-чуть подточил тоже. Но мешало сверху в основном. По бокам не так сильно, я и чуть-чуть подтачивал. Ну, в основном сверху чуть-чуть снял. Ну, потихонечку подтачиваете, а там уже оно будет видно. Так, сейчас мы теперь все ставим. Я вот поменял, съездил еще спелспыльник. Поставил дешевый какой-то, за копейки взял на время. Снова же хадовской смазкой. Тоже надо будет на весну уже менять полностью масло, фильтра. И закажу полностью ремкомплект с пыльниками совсем все полностью, чтобы уже было наперед, назад. Смазку
оригинальную посмотрим, какая есть там в наличии. Ну, самую хорошую возьму, чтобы уже окончательно с этими колодками нам с суппортами разобраться. И все, как бы. Больше и туда не заглядывать, потому что вообще сухая была. Я ее разобрал, сейчас теперь хоть что-то ходит. Так, друзья, сейчас я на место все. Так, друзья, все поставил, все отлично. Теперь только осталось собрать и можно кататься. Так что если есть такие писки в колесе, не пугайтесь, ничего страшного этого нет. Тут буквально работаю на 15 минут. Снять колесо, проточить и поставить назад. Только я же говорю, что если будете подтачивать, то аккуратненько, потихонечку снимайте. Не так, чтобы переточили, они вообще там колодки гуляют. Надо, чтобы в меру, в нормальном ходу они были там. То есть сейчас я уже поставил, уже стоят хорошо, а то я приходилось вот такой отверточкой вот отколупывать тормозные. Просто прям засели и силой грубой надо их оттуда выдергивать. То есть они, получается, даже не отжимались, когда я притормозил, и они вот так вот ходили, могли бы уже закипеть и диски. На том колесе, которым я снимал, тоже видел на дисках как будто от сварки такие пятна, то есть она пищала ужасно. Это уже начало подпискивать, потому что даже хоть и колодки ТРВшные, все равно, видите, друзья, есть и такие нюансы. Так что смотрите внимательно, то есть ничего тут в этом страшного нету, но если гололед, сами понимаете, если заклинит тормоза ваши, то может быть и очень все плохо. А так, я думаю, что как бы ничего страшного в этом нет. Но надо это исправлять. Если услышали какой-то писк, значит что-то не так. Едьте, пожалуйста, исправляйте эту ошибку, потому что сейчас дорога это такое очень опасное место, где лучше соблюдать все, чтобы вы понимали, чтобы вы были уверены в себе, в ваших поездках, в ваших действиях, чтобы вы смело сели и поехали, а не думали, блин, что-то пищит, а не дай бог. Вот залезли, посмотрели. То есть вот такой вот лайфхак. Я не знаю, как помог, я не помог. Напишите, пожалуйста, комментарии, знали, не знали вы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. До новых встреч. Всем счастливо. Все, собираемся и погнали.